Уже второй контракт я попадаю на судно, работающее в Африке. И с одной стороны, мне это даже нравится. Необычные виды на порт, окруженные пустыней. В некоторых портах очень добрые, открытые люди. Морские животные прямо в акватории порта, такие как морские котики и дельфины. А с другой стороны, постоянные задержки. Порой некомпетентные портовые рабочие, которые мало того, что могут нанести повреждения судну или контейнерам, так еще и украсть что-то могут. Радует, что такое не везде происходит. Выход в город в основном опасен. Даже сами местные говорят об этом. Могут как минимум ограбить, а максимум тебя похитить. Ну и вишенка на торте моя недавняя история с нелегалами на борту.